Дорогие друзья, представляю вашему вниманию участок 8 соток, расположенный в ближайшей локации от Анапы, в 7 километрах от города и в 4 километрах от моря, песчаных пляжей. Участок огорожен с трех сторон. Есть возможность подключения к коммуникациям: газ по меже, вода по улице, электричество тоже по улице. Улица обжитая, вокруг везде живут люди, соседи. Звоните, цена просто огонь.